Я не знаю, видно будет или нет. Но она стала кривой. То есть, если сломается, то это капец. Вот это ровно. Да. То есть... Тебе повезло. Отклонение. Так что здесь, возможно, понадобится балка. Багликов. 16.05.24. Так, привет, смотри. На Багликова. Кран здесь. Открыл, вода пошла. Закрыл, вода перестала. Все, вот мы сделаем стоп, перекрываем кран. Это же удобнее, чем туда. Естественно. Там пока ее нащупаешь, как у коровы, как у козы. Ну да. Ну что, все устраивает? Да. Ну, Спасибо, мой дорогой.